Oh, <laughs> no. гостя мужчина, так как мы, девушки, мы очень ждали прихода именно противоположного да, пола. Да? Да. Очень рады. Ярослав Малый, солист группы Мачете. Сегодня в гостях клик шоу. Приветствуем вас. Здравствуйте, здравствуйте. Не только Мачета, но еще и Токио. Итоки и еще, наверное, я много. Предлагаю, коем, других предлагаю проектов. ни в коем случае не забывать об этом, потому что с Токио ничего плохого не произошло. Мы uh -huh. работаем над новым альбомом. В марте будет русскоязычный альбом, а в июне будет англоязычный. Да, я не раз читала комментарии, которые там: А как же? А что, Токио не будет? Ладно, а что? не будет мачете, то есть зритель еще не привык к тому, что, что исполнитель Вы читали комментарии, да. а при, ну, говорите, представляете меня только как солисты группы Мачете. Ну, не знаю, вы как мы сегодня... Это похоже на провокацию. Мачете, клип, поэтому... А, У нас сегодня тема эфира. Мы обмениваемся. А как вас зовут? Меня Чижанна. Чижанна? А Приятно. Алена? Алена, а мы разве или забыли? <с> ну мы знакомились, но ничего. Знакомились, знакомились, забыли немного. Ну ничего, так бывает. Кстати, я что хотела сказать, даже вот почему же Жанна сказала только про мачете, потому что у нас есть альбом только мачете. Поэтому мы сегодня его разыгрываем, даже не разыгрываем, а просто дарим. Вы нам звоните 044 591 15 16. Задавайте вопрос, и за это вы получите альбомчик Мачете. Так, вот. И еще завтра мы знаем, что вы презентуете. Альбом студийный мачете да, а в Кристал Холле. Если Рассказать что-то об этом проекте. Завтра проекте. у нас будет большой концерт в Кристал Холле, и мы приглашаем всех наших слушателей. Мы будем очень рады видеть вас, ребята, приходите. Это будет большое событие, потому что был первый концерт Мачете, который мы эм, сделали в Киеве. Это было три месяца назад или четыре назад. И это впервые, когда мы приехали с Мачете вообще, куда бы то ни было. Uh -huh. Киев нас принял очень радушно. Uh -huh. А сейчас мы приехали, уже привезли этот диск альбом, который мы записали, и в этот раз будет несколько новых треков Мачете и несколько новых треков Токио. «Токио. Мы специально для вас их угу. исполним, так что мы ждем. <свят> Кстати, еще по поводу Мачете. Я знаю, что вы э, первоначально, когда задумывали этот проект, что это будут песни вместе с клипами, и даже первое время, когда вы выступали на концертах, у вас были сзади экраны, на которых были видео. Но потом вы сказали, что э, люди не ориентируются, куда смотреть, на живое исполнение или на клипы. Что будет в этот раз? Ну, вы же сами ответили на этот вопрос. В этот раз просто будет концерт и, и будет одна ориентация только на живую группу, на эмоции, на э, идею, которую мы пытаемся донести. И, надеюсь, у нас это получается в наших песнях, в нашей музыке. А скажите, пожалуйста, как вы вообще определяете свой стиль, свой жанр? Он достаточно нестандартный, да? И вот хотелось бы от вас услышать, как, к, какой, к какому типу относится, к какому жанру музыки относится именно а, проект Мачета? Но мне кажется, прежде всего это думающая музыка и вызывающая желание размышлять и что-то менять в своей жизни. И двигаться в том направлении, которое есть в сердце реально, а не в том направлении, которое принято сейчас легкими путями, быстро, как можно скорее, не обращая внимания ни на что. Здесь глубокие тексты и сильная музыка, как мне кажется, очень энергичная и мощная. Мы просто пытаемся донести наши идеи и пытаемся сказать, что то, что мы верим, это честно, это на сто процентов. И если это есть в ваших сердцах, присоединяйтесь. У вас очень необычные поучительные тексты. И вообще я смотрела ваше одно интервью, в котором вы сказали, что надо продолжать учиться, обучаться и не бояться совершенствоваться. Чему в данный момент учитесь вы? Просто быть хорошим человеком. Угу. Мне кажется, что это единственная задача, которая перед всеми нами стоит и любить этот мир, любить друг друга, любить Бога нашего. Все. А, также знаем, что вообще все ваши песни в любых проектах, в любых начинаете, на начинаниях вы посвящаете любви. Это так? Или, возможно, действительно затрагиваете еще другие темы параллели? Не, ну любовь, она же многогранна. Можно говорить о любви к женщине, можно говорить о любви к миру, о любви к Богу, о любви к другу, о любви к родине. Все это есть на альбоме Мачете. Ну а вообще, на самом деле, вот я смотрела вот много материалов с вами, и вы постоянно говорите о любви, о такой вот духовности. Но бывают такие моменты, когда э, тяжело быть всегда хорошим человеком. Да, бывает, конечно, накрывает передачи. Как, как стабилизировать себя? И все-таки быть на. Стабилизатор. Нет, ну если серьезно, как вот все время быть вот на этой теме и постоянно вот в этой струе? Но, знаешь, ты никогда не почувствуешь вкус пищи хорошей, если ты не будешь достаточно голоден. И то же самое и здесь. Если ты все время будешь находиться на одной волне радости, позитива и взмахов крыльев, то, конечно, ты никогда не почувствуешь реальную высоту, на которой ты находишься, если ты не будешь падать. Очень важно как можно быстрее возвращаться к правильному состоянию. К состоянию, когда ты реально любишь, когда ты реально чувствуешь, что вокруг тебя чудо. И не всегда это удается сделать быстро, но, по сути... Это самая основная задача, которая перед нами стоит. И Я стараюсь это делать как можно быстрее. Но, естественно, у меня разное состояние бывает, как у всех людей. Как у всех да, нас да. людей. Горит ну, же, так же мы многогранны, как любой многогранный. Как у всех живы, нас да? землян. А, я хотела вот по поводу все-таки любви, влюбленности. Когда вышел ваш клип ⁇ Нежность ⁇ то в актрису влюбились миллионы, в вас влюбились миллионы. А вот вы, у вас были какие-то чувства к девушке, с которой вы э, разворачиваете события э, в клипе? Потому что такое ощущение, что за вами подглядывал человек с киноаппаратом, знаете, и э, снимал самые сокровенные моменты ваших отношений. Нет, ну это как раз и была идея этой работы, потому что изначально я подумал о том, что нужно сделать ролик, в котором будет ощущение такое, что парень снимает свою девушку. И когда я встретился с Равшаной и предложил ей работу, она спросила у нее сценарий. Я сказал, что сценария нет никакого. Есть просто отношения между людьми, за которыми близкий человек, которому мы доверяем, просто будет следить и... Мы поехали втроем. Я, Шмель, оператор Равшана, и в течение там нескольких часов сделали эту работу, просто потому что нам было хорошо. Никаких отношений не было. Просто мы кайфовали. Но по получилось очень-очень-очень правдиво. Да, предлагаю этого. сейчас и нам покайфовать от живого выступления. Давайте, давайте. Тушите свет. называется «Между висками», она э с первого альбома Мачете. Я выбросил ее из сердца, как камень Застряла между висками, сука Терзает мне душу своими рывками Как выживший после цунами сушу Рою тоннели в своей пещере Похож на кощея, глаза опущены Жду, как в больнице часов посещения Каждый день копия предыдущего Ты кому-то достанешься без меня Ты останешься время Конечно, рассудит, но кто еще? Так любить тебя будет ты Как кошка бездонная Лезешь в пропасть бездонную Но лови мои маяки Какая же ты все-таки Улыбаешься дальше, как карта ляжет Сердце мое навсегда останется Звездочкой на твоем фюзеляже Что же ты делаешь, мое сокровище? Здравствуйте, люди, на скорой помощи Как мне остаться на этой станции? Лентой финальной в твоей дистанции Ты кому-то достанешься без меня Ты останешься время конечно, рассудит, но кто еще так любить тебя будет ты? Как кошка бездомная, лезешь в пропасть бездонную, но лови мои маяки. Какая же ты все-таки, ты называешь это гордостью. Время от времени будем вместе, но если мы движемся с этой скоростью, значит, мы просто стоим на месте, стоим. эфир. вопрос. Вышел альбом Мачете. Готовится два альбома Токио. Еще есть такой проект Мишка. Еще есть такой проект Сибирь. И еще планируется кино. Мысли вслух. И еще много проектов планируется, потому что а, у нас есть свой лейбл и на этом лейбле мы приглашаем к сотрудничеству молодых музыкантов, а, реализуем свои проекты. Лейбл mm -hmm. называется Macheta Records, вы можете зайти на machetarecords.com и связаться. Если, ребята, у вас есть какой-то музыкальный прикольный материал, пожалуйста, мы вас приглашаем и мы поможем вам сделать, может быть, первые шаги, может быть, уже более другие, там, развивающие, мощные шаги, если вы уже чего-то достигли. Поэтому, пожалуйста, обращайтесь к нам, мы вам поможем, если посчитаем, что мы с вами на одной волне находимся. Откуда время? Помимо этого у нас еще рок-фестиваль, который называется Red Rocks. И мы делаем его в Сочи на высоте полторы тысячи метров. Это уникальный yes. фестиваль. В мире их единицы, таких фестивалей. Мы объединяем и музыку, и спорт вместе. А в 2014 году после вручения олимпийских наград mm -hmm. будет автопати на весь мир с нашего фестиваля. Фестиваль существует уже два года. В этом году будет третий, третий по счету фестиваль и в следующем году будет четвертый, который будет длиться неделю, наверное, и ну на протяжении всех Олимпийских игр. Ну, хочется сказать, человек оркестра, если вы успеваете так много и сразу... Помимо этого... Минуточку, как говорила моя бабушка. Помимо этого, у нас есть еще AirDrogs Tour, и суть его заключается в том, что в этом году мы про... Проехали где-то 20 городов, российских, крупнейших городов, и приглашали на этот фестиваль молодые группы, никому не известные, абсолютно молодые, пока российские. В этом году мы хотим пригласить украинские группы. Русские группы, мощные уже известные, украинские группы. Ваши ребята играли, у нас были архианельзы и был ВВ. И каждый, на каждый фестиваль наш, получается, раз, раз в неделю мы проводили международный фестиваль в разных городах России. Представляете, на каждый фестиваль еще приезжали хедлайнеры из Европы и из Америки. То есть это было мощное достаточно событие, такое первое род-шоу в нашей стране. И в этом году мы продолжаем еще, может быть, на Украину зайдем, может, в Киев. Ну, видно, забыть. что вы любите экспериментировать. В общем-то, можно ожидать от Ярослава что угодно в любых проектах. Минуточку. У нас есть еще один проект большой, называется «Музыка будущего». И мы делаем такую уникальную историю. Мы записываем гимн болельщиков Олимпийских игр в Сочи 2014 года. Мы собираем сэмплы, собираем голоса, их будет там 10 или 20 миллионов. Мы сейчас работаем над этим. Именно болельщики, да? Именно болельщики Олимпийских игр, да. Это впервые в жизни в существовании Олимпийских игр будет реальный гимн болельщиков Олимпийских игр. Мы как раз занимаемся этим и в рамках передачи «Музыка будущего» который начнет выходить в феврале, в конце февраля. Мы презентуем ее на Редрок 23 февраля на фестивале, а потом она будет раз в две недели выходить. И там идея такая, что молодые музыканты из России встречаются со звездами Европы, европейскими или американскими, делают какой-то совместный трек. И наоборот, молодые музыканты из Европы встречаются со звездами российскими, или украинскими в этом случае делают какой-то совместный трек. И параллельно создается еще гимн. А что вы что-то говорите, или вы еще скажете минут У меня ощущение, что конец цвета отменяется в любом случае. И дайте мне, дайте мне сейчас эфир, я все расскажу. Кстати, по поводу этого, вот последний вопрос просто такая как бы ажиотаж вокруг конца света, вокруг этого всего даже там открываются ковчеги, бизнесы, какие-то вещи для на случай конца света. Как вы к этому относитесь? Мы не открываем бизнес, связанный с концом света. Мы наоборот продолжаем делать тот бизнес, который мы делаем, потому что уверены, что конца света существовать но ну, это невозможно, потому что света нет конца. Конец может быть только у тьмы, мне кажется. Согласна. Вот на такой, мне кажется, ноте. Светлая нота, да. и закончить. Мы у нас одно, напомню, что сегодня в гостях был а, Ярослав Малый, а, солист группы «Токио», мачета и, а, и множество других вы проектов. Же, вы, вы же хотели еще о, о, о книгах поговорить? О книгах, а, да, у нас есть буквально, наверное, там парочку секунд. Все Ребят, люди я хочу я, э... хочу. я хочу, я знаю ваш вопрос. Они не знают. Я хочу посоветовать. Я сейчас захвачен книгой, которая называется «Аристономия Акунина. Это потрясающее произведение, я вам всем э, э, настоятельно рекомендую почитайте, пожалуйста, вам понравится. Вам тоже понравится. Спасибо. Спасибо. А если это, так я понимаю, произведение, если говорить о поэтике. Поэзии вы Поэзии, поэзии да. поэтики, да. Я захвачен Бродским. Михаил Бродский. Ой! Я что-то не досказала. Имя не досказала. Тушите! Тушите! Да, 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 я перепутала, как всегда. Ну, ладно, такой моя заказчик. Вам. И мы ждем Бэй. еще в эфире. Пока, до свидания.